Вот она перед вами, коробка с карандашами. В нее совершенно свободно вмещается что угодно. В коробке с карандашами горы и океаны, гномы и великаны и кот с большими усами. В коробке с карандашами живет зеленая елка, ее украшали долго хлопушками и шарами. В коробке с карандашами заяц бежит в припрыжку, он догоняет мишку с плюшевыми ушами. В коробке с карандашами подснежник снег пробивает и в ручье проплывает кораблик под парусами.